70 тысяч экземпляров учебников выгружают в 4-й школе Кантышева. Эта партия предназначена для всех объектов образования Назрановского района. Обновление книг было крайне необходимым, поскольку в этом году на федеральном уровне введены программы, требующие единого состояния учебной литературы. Так и для этой школы нужно было приобрести порядка 1000 книг, но средствами она не располагала. Эти расходы, эти преобразования необходимо было провести, начиная уже с 1 сентября, в тех классах, которые на федеральном уровне определены. Поэтому эти затраты, конечно же, для образовательных учреждений, они имели бы большую нагрузку. Поэтому стоит сказать слова признательности фонду «Сафмар» Гуцериева Михаила Сафарбековича за эту действительно очень существенную помощь, за этот большой вклад в систему образования в целом, в развитие наших детей. И, конечно же, нашему руководству республики, Министерству образования за то, что этот процесс был организован, налажен и вовремя, до еще начала учебного года, до того момента, пока учебные заведения не стали раздавать учебные пособия, эти книги пришли. Новую учебную литературу для учащихся закупили благодаря финансовой поддержке благотворительного фонда «Сафмар» Михаила Гуцериева. Полностью 1 класс – все учебники, 5 класс – все учебники, 7 класс мы получили алгебру, геометрию, физику, статистика – новый предмет у нас. 11 и 10 класс у нас всеобщая история, история России. Программа у нас будет длиться до 2027 года. И вот так каждый год мы будем получать партиями учебники. И, как я сказала, до 2027 года мы уже обновим полностью все учебники по новой программе. Федеральная общеобразовательная программа «Золотой стандарт» вступает в силу с 1 сентября текущего года. Она позволит унифицировать учебные планы педагогам и работу воспитателей, а также гарантирует обучение в рамках единого стандарта учащимся вне зависимости от места их проживания. Говоря по-простому, школьник из Ингушетии в случае переезда в другой регион продолжит обучаться по своим привычным книгам и плану. Для нас сегодня очень волнительный день, и прежде всего волнение это связано, когда я говорю «они», «мы», я подразумеваю не только нас, руководителей школ, работников школ, которые сегодня здесь, говорю о самых главных обитателях школы, это наши ученики. Предвкушаю радость и родителей, потому что получать новые учебники в преддверии 1 сентября – это очень волнительно. В связи с этим я бы хотела выразить глубокую благодарность руководителю фонда «Сафмар» Михаилу Сафарбековичу Гуцериеву, а также всем тем, кто принимал участие в реализации этой инициативы. 56 тысяч учебников также доставили в образовательные учреждения Сунжинского района и Карабулака. Благотворительная миссия фонда «Сафмар» в регионе ведется по многим фронтам в рамках договоренности главы Ингушетии Махмуда Али Калиматова с основателем «Сафмара» Михаилом Гуцериевым. Адам Мережков, Сулейман Костоев. Новости 24.